за степью, в приволжских степях. Широкое алое солнце тонуло, ребенок уснул у тебя на руках. Ты вышла из душной кибитки, взглянула на кровь, что в зеркальные соли текла, на солнце, лежавшее точно на блюде, и сладкой отрадой степного, сухого тепла подуло в лицо твое, в потные смуглые груди. Великий был стан за тобой. Скрипели колеса, верблюды ревели, костры, разгораясь, в дыму пламенели, и пыль поднималась багровою тьмой. Ты, девочка, тихая сердцем и взором, ты знала ль в тот вечер, садясь на песок, что сонный ребенок, державший твой темный сосок, тот самый могол, о котором во веки веков не забудет земля? Ты знала ли, мать, что и я восславлю его, что не надо мне рая, Христа, Галилеи и лилий ее полевых, что я не смиреннее их, Атилы, Тимура, Мамая, что я их достоин, когда, наскучив таиться за ложью, рву древнюю хартию Божью, насилую, режу и граблю, и жгу города. Погасла за степью слюда, дрожащее солнце в песках потонуло, ты скучно в померкшее небо взглянула и, тихо вздохнувши, опять опустила глаза. Несметною ратью чернели ваза в синеющей ночи прохладной и горечью дуло.